Мы шли обнявшись, дети были с нами, с сумой в руке, с тоской наперевес, прощаясь пили малыми глотками, тот самый, вспоминали, красный лес. Война войной, и скорби будут, знаем, а как же жить прикажешь без скорбей? Село охрипшим провожает лаем, ты берегись и береги детей. Война войной, побудь со мною малость, такое время, нужен ли приказ? А помнишь, красный лес, как обнимались? Тогда тебя узнал я в первый раз. Я крепко сжал и отпустил с запястья. Я ухожу в далекие края. Люблю твой красный лес, твое ненастье. Ах, Родина несчастная моя.